Книгу Набоков я очень рекомендую лекции по русской литературе по одной простой причине. Сейчас ну как-то много тревоги по поводу того, что ну, культура книги умирает. И вообще культура текста умирает, заменяется там культурой видеоклипов и ну таких каких-то логотипов. Да? А Набоков он просто один из лучших писателей 20 века. Он один из лучших читателей 20 века. И то, как он читал классическую русскую литературу, вот этому нужно учиться. Что можно увидеть в книге? Какие собственные тексты там можно открыть? На какие собственные мысли там можно натолкнуться? И вот эта книга, ну не профессора, эта книга не доцента, она обращена, ну не к тому, кто будет слушать, а к самому себе. Набоков размышляет о том, о чем он размышляет, читая русскую классическую литературу: Гоголя, Чехова, Толстого. Вот. Я не знаю, тут я бы, конечно, там привел бы какие-нибудь замечательные, совершенно, ну там цитаты. Я сейчас не буду этого делать читайте сами на ну, лекции по русской литературе.